сентября у нас уже зал. И тысячи школьников пойдут за новыми зданиями 1 сентября в наше учебное заведение. У нас ведется активная работа по подготовке учебных заведений, по подготовке школ, внешкольных учебных заведений к новому учебному году. В этой подготовке мы делаем ставку на то, чтобы, я еще раз повторяю об этом, на то, чтобы в любом уголке нашей области возможность получения качественного образования для наших детей было одинаковым. одинаковым. Должен быть стандарт образования. Независимо от того, ребенок живет в мегаполисе или ребенок живет в сельской местности. На территории Днепропетровской области за последние три года, вы знаете, открыто большое количество детских садов открыты новые школы, расширяется сеть библиотек и центров внешкольного образования для наших детишек. Все школы на сегодняшний день обеспечены компьютерными классами. Все школы подключены к системе интернет. Мы расширяем сеть библиотек как в городах, так и в сельской местности. Пополняем литературой нашей библиотеки. В то же время Основательной составляющей качественного образования является доступ наших детей, во-первых, в школе, во-вторых, к нешкольному образованию. Поэтому мы сегодня с вами собрались в -то торжественной обстановке. Сегодня в Днепропетровской области мы пополняем парк наших школьных автобусов еще на 13. 13 районов нашей области получат сегодня новые автобусы. Это не только возможность доехать в школу и со школы. Это возможность э, создания возможности для наших детей получить качественное внешкольное образование. Это секции, это кружки, это э, любые занятия, которые помогут нашим детям расширить свой кругозор, улучшить образовательный процесс и в конце концов получить возможность быть успешным в этой жизни. В нашей области уже на сегодняшний день работает 313 автобусов. И э, все автобусы оснащены GPS-навигацией. Днепропетровская область поступательно движется к тому, чтобы мы могли сказать о том, что в нашей области качественное образование, качественное среднее образование, качественная высшая школа. И тогда мы подготовим с вами, я уважаю, учителям сейчас обращаясь, директорам школ, тогда мы с вами подготовим достойную смену, которая не будут прятаться за незнанием, а будут идти вперед с четким сознанием того, что они состоявшиеся люди, они успешные люди. И это основная наша с вами задача. Мы задали высокие темпы. И наша задача, опять же, уважаемые коллеги, руководители школ, учителя, Просто старшее поколение, наша задача сделать наших детей уверенными в завтрашнем дне. Уважаемые коллеги, уважаемые дети, уважаемые земляки, я всех нас хочу поздравить с нашим сегодняшним мероприятием, с нашим приобретением. И я хочу, чтобы это был небольшой, но шаг вперед. И этот шаг мы сделаем с вами вместе. Спасибо большое. Ми програми «Шкільний автобус є важливою і значущою для нашого уряду, і це не тільки транспортний спеціалізований засіб, а по суті, це можливість отримати для школярів, які проживають в селі, якісну освіту у Верхі Кіпровському районі. 13 автобусів забезпечують 100% підвіз учнів та вчителів до місць навчання. Але на жаль, що в нашому автопарку є автобуси 89-го року випуску, і тому оновлення автобусів. Це нагальна потреба сьогодення, і ось Верхівцевський навчально-виховний комплекс отримує цей новий автобус, і це дасть можливість підвозити не тільки учнів і та вчителів, але й до, до навчально-виховного комплексу. І крім того, це забезпечить також реалізацію нашої проекту районного Верхівцевський округ для того, щоб підвозити дітей до позашкільних навчальних закладів. Крім того, спокойные будут и батьки, потому что они смогут дети из всех найвиддаленных сел комфортно и безопасно подвозиться до школы. Уважаемые коллеги, сегодня мы обновляем и модернизируем парк школьных автобусов в Днепропетровской области. Благодаря инициативам нашего президента Виктора Федоровича Януковича новый учебный год в 13 районах учителя и ученики получат возможность собираться в школу и со школы, и кроме этого посещать внешкольные учебные заведения в 13 районах Днепропетровской области. Сегодня на территории Днепропетровской области работает 313 школьных автобусов. Они все оснащены GPS-навигацией, и это очень важно, особенно для сельской местности. Наша задача, чтобы стандарт обучения, стандарт образования был одинаковым для всех детей независимо от того, живут они в крупных промышленных мегаполисах или же в сельской местности. Но школьными автобусами сама система подготовки к новому учебному году, конечно же, не заканчивается. Делается огромная работа. Сейчас все школы Днепропетровской области имеют компьютерные классы. Все школы подключены к сетям интернет. Мы обновляем школьные библиотеки и в сельской местности, и в городах. Мы Модернизируем, мы ремонтируем сами школы, фасады школ, крыши. Мы э, модернизируем системы отопления и э, водопоставки, и водоотведения. Это огромный комплекс работы, он будет выполнен до 1 сентября. И подготовка к новому учебному году является одним из основных приоритетов работы региональной власти. Спасибо большое. Кравчик Людмила Владимировна, начальник ведделовой освиты Криворийской районной и державной администрации. На велике щастя, народжуваність дітей у нас в районі збільшується а відповідно і відбувається завантаженість по перевезенню дітей. Цей розкішний подарунок отримує Красінська загальноосвітня школа. Відповідно, це забезпечить безпечний, комфортний і хороший підвіз дітей. Обслуговував цей освітній округ один шкільний автобус. Відповідно, діти дуже рано вставали і, відповідно, приїжджали дуже близько до початку занять. Було три маршрути. Тепер дасть змогу зробити нам два маршрути, відповідно. І діти будуть дуже задоволені і, відповідно, приймуть велику подяку за те, що. керівництво області забезпечило нам хороший підвіз.